Это принцип принятия слова. Мы прочтем сейчас очень простые слова, которые сам Иисус говорил о Слове Божьем. Евангелие от Матфея, 13 глава. Это притча о сеятеле, всем известная. В тот же день Иисус, выйдя из дома, сидел у озера. Вокруг него собрались большие толпы, так что он был вынужден сесть в лодку. А весь народ стоял на берегу. И он о многом говорил им в притчах. Сеятель вышел сеять. И когда он разбрасывал семена, некоторые из них упали у дороги. Итак, это очень известная и даже в какой-то мере основополагающая притча. Если ты поймешь ее, ты будешь понимать все остальные притчи Иисуса. Так сама эта притча, или так сам Иисус говорил об этой притче. И вот здесь написано: когда сеятель разбрасывал семена, некоторые из них упали у дороги. Раз. Первое семя – это то, что падает у дороги. Второе. Они упали в каменистые места, быстро проросли, потому что почва была неглубокой. Когда взошло солнце, оно упалило ростки, те засохли, так как у них не было глубоких корней. Другие семена попали в терновник, который разросся так, что заглушил ростки. Четвертое – это хорошая почва, куда упали семена и принесли урожай. Одни в 100 крат, другие в 60 крат, и третьи в 30 раз того, что было, больше того, что было посеяно. У кого есть уши, пусть слышат. Но на самом деле пункт номер 1 сегодня, о котором я хотел бы тебе говорить, принцип принятия слова начинается с ушей, которые слышат информацию. Важно, какая информация сегодня поступает в твои уши. На самом деле с этого начинается все вообще. Если нет информации, то нет никаких результатов. Слово Божие, о котором мы здесь читаем, или семя Слова Божьего, о котором мы здесь читаем, начинается с информации, которую ты слышишь и которую ты получаешь. Она может быть как что-то, что ты читаешь, как что-то, что ты слышишь своими ушами, или как что-то, что ты видишь своими глазами. На самом деле, твои глаза и твои уши – это ворота, информационные ворота сегодня в твое сердце. И так важно, для чего открыты твои информационные ворота. Давайте притчу до конца дочитаем и вернемся к нашему пункту номер 1 – получение информации. Итак, ученики подошли и спросили Иисуса: а почему ты говоришь с людьми притчами? Иисус ответил: вам дано знать тайны Небесного Царства, а им не дано. У кого есть, тому будет дано еще, и у него будет избыток. А у кого нет, будет отнято и то, что он имеет. Я говорю им притчами, потому что они, смотря, не видят, слушая, не слышат и не понимают. В них исполняется пророчество Исаии: вы будете слушать и слушать, но не поймете. Будете смотреть и смотреть, но не увидите. Сердце этого народа ожесточилось. Они с трудом слышат ушами, и глаза свои закрыли, чтобы не увидеть глазами, не услышать ушами, не понять сердцем и не обратиться, чтобы я их исцелил. Сам Иисус здесь говорит: глаза и уши – это информационные ворота. И из-за того, что у них сердца были ожесточены, эти информационные ворота, они были закрыты для того, что говорил Иисус. Но это не значит, что эти ворота закрыты вообще. Они для чего-то все равно продолжают быть открыты. Блаженны ваши глаза, потому что они видят, и ваши уши, потому что они слышат. Говорю вам истину. Много пророков и праведников жаждали увидеть то, что вы видите, но не увидели. Желали услышать то, что вы слышите, но не услышали. Так послушайте, что значит притча о сеятеле. Каждому, кто слышит весть о царстве и не понимает ее, приходит лукавый и крадет то, что было посеяно в сердце. Это первая почва. Это семя, упавшее у дороги. Семя, упавшее на каменистую почву. Это о человеке, который слышит слово и сразу же с радостью принимает его. Но у него нет корня, и поэтому его хватает лишь на короткое время. И когда наступают трудности и гонения за слово, он сразу же отступается. Семя,
посеянное среди терновника. Третья почва. Это о человеке, который слышит слово, но повседневные заботы и обольщение богатством заглушают слово, и семя остается бесплодным. Семя же, посеянное в хорошую почву, это о человеке, который слышит слово, понимает и понимает его. Такой человек приносит плод. Кто во 100, кто в 60, кто в 30 раз больше посеянного. Так вот, все начинается с получения информации. Как я уже сказал, твои глаза, твои уши – это ворота или двери, благодаря которой или которым приходит какая-то информация, и информация строит тебя изнутри. Информация что-то внутри тебя делает, что-то внутри тебя созидает, и эта информация в конечном итоге выльется в определенные результаты, которые будут тебя окружать. Согласитесь, вот, например, есть негативная информация. К примеру, ты пришел такой счастливый на собрание, ты пока шел, там, жираф зашел, кофе выпил, водички попил по дороге, чувствуешь себя человеком постящимся, любящим Бога, принимающим от Бога Божию благодать. И тут вдруг ты приходишь, а твой младший братишка, которого ты отправил сюда раньше, он кофе тоже, который он купил в жирафе, пролил на твой компьютер, который ты дал ему понести. Он здесь пытался что-то открыть, и он на клавиатуру пролил кофе. Ты просто узнал какую-то информацию. Что с тобой в этот момент произойдет? Аллилуйя! Молодец! Красавчик! Я так и ждал. Я был уверен, что ты это сделаешь, и я буду радоваться вместе с тобой, что теперь мой комп не работает. Согласись, информация произведет в тебе немножечко не те эмоции, чем я сейчас показал. Потому что негативная информация производит негативные эмоции. Негативная информация производит негативное действие. И я вам могу сказать, дорогие друзья, когда мы свое информационное поле начинаем фильтровать, тогда мы позволяем Божьему Слову и Его истине укореняться в нас, утверждаться в нас и делать свою работу. То есть, когда я фильтрую все то, что противно Писанию, все то, что не соответствует Писанию, оно отваливается от меня, и я позволяю истине Писания залетать в мое сердце. К примеру, есть любая сфера нашей жизни. Возьмем исцеление. Я буквально 2 или 3 дня назад написал заметку по поводу исцеления. Первое послание Петра, 2 глава, 24 стих. Я вам могу сказать, многие люди... Они не получают исцеления по причине того, что они, во-первых, не знают, что Бог послал Христа умереть за твои болезни и за мои болезни на Голгофском кресте, именно за твои болезни. Не за чьи-то, а именно за твои болезни. Потому что там так сказано, что Он умер ради тебя на Голгофском кресте, чтобы забрать. Библия говорит, все мои грехи на крест и все мои болезни на крест. Когда человек не знает эту информацию, он не получит исцеления, потому что нет информации, которая произвела бы определенных плодов. Вторая вещь, когда человек, например, он вырос в церкви, где говорят, исцеление это было только для людей, которые жили в 1 веке. Для первых апостолов, потому что они были достойны этого исцеления. Вот они и получали исцеление и раздавали другим его. В 21 веке исцеление не работает. Огромное количество церквей, которые проповедуют эту лживую информацию, которые заставляют людей смотреть на Иова страдальца и на других ребят, которые умерли в болезнях. Да. Павел, у которого было какое-то жало во плоти, и якобы это была какая-то болезнь, скорее всего, он был такой или он был сякой. Эти домыслы человеческие. Люди слышат определенную информацию, которая производит определенные негативные результаты. И знаете, как дьявол крадет у нас слово. Он не просто нас сегодня отгораживает от этого слова. Он заполняет наши мозги какой-то ложью, чтобы истина Слова Божьего туда не проникла. Когда я знаю, что Бог не может исцелять, потому что Он исцелял в 1 веке, когда я знаю, что моя судьба и мой крест – это до конца моей жизни нести эту аллергию, чесаться и покрываться какими-то пятнами, знаете, когда я это принял как информацию, никакая другая информация туда уже не поступит. Она туда не сможет попасть, потому что принцип наполненности.
Что ты получаешь? Какую информацию ты получаешь? Поэтому я говорю, читай каждый день Слово Божие. Включай проповедников, которые проповедуют веру. Включай людей, которые что-то достигли и получили от Бога. Принимай от них то, чем эти люди делятся. Перестань со скафнягами общаться. Все плохо, все пропало. Пусть у него пропало. Перестань сообщаться с этими людьми. Апостол Павел был не дурак, когда он говорил: худые сообщества, они развращают любые нравы верующих. Ты выходишь же в воскресенье после собрания, ты настроен на то, чтобы побеждать, на то, чтобы молиться, поститься, получать от Бога какие-то результаты, двигаться за какими-то целями. И вдруг какой-то человек тебя встречает: ты что такой радостный? Посмотри вокруг. И все, знаете, он как будто у тебя начинает выбивать основания из-под ножек, из-под твоих. Я тебе скажу, дорогой человек, от тебя и от меня зависит, какой информацией я ежедневно с самого раннего утра наполняю свои мозги. Поэтому сделай все, чтобы узнать информацию Божью о той, другой, третьей, 15-й сфере своей жизни, чтобы эта божественная информация или истина Слова Божьего произвела в тебе могущественную Божью работу и результаты. Будьте мудрыми. Фильтруйте информационное поле того, что вы слушаете, то, на что вы смотрите. Потому что рано или поздно ты будешь становиться тем самым человеком, на что ты смотришь. Ты будешь становиться тем самым человеком, что ты слышишь. Поэтому не играйте с информацией, которая разрушительна, которая омерзительна, которая пагубна. Не играйте с информацией, которая оскверняет, которая несет разного рода нечистоту. Не играйте с блогерами, которые несут всеразличного рода, знаете, грязь, которая рано или поздно произведет в себе либо национализм, либо горечь, либо какое-то отвращение к другим людям. Перестаньте слушать что-то, что внутри вас не приносит божественные плоды и результаты веры. Каждый день я делаю над собой усилия, чтобы получать библейскую информацию. Каждый день, когда у меня есть хоть какое-то свободное время, я открываю каких-то проповедников. В моем сердце только лишь та атмосфера, которая приходит через информацию, получаемую мной. Никогда не забуду эту историю, когда Лестер Самрал рассказывал. Кто из вас слышал про Лестера Самрала? Это человек веры 20 века. И он пришел к человеку веры, который жил на границе 19 и 20 века, к Смиту Вигглсворту. И он пришел к нему в его дом, такой, знаете, он был, говорит, я был модный американец, в галстуке, с шляпе, с газеткой под мышкой и с зонтиком. И он говорит, когда я пришел к нему, Смит Вигглсворт открыл дверь, посмотрел на него и говорит, вот эту дрянь оставь снаружи. Какую дрянь? Газету. Он говорит, вот эту всю информацию мерзостную, которая меня не интересует, оставь здесь, потому что за этот порог никакая нечестивая информация, она даже не имеет права входить сюда. Вау! Знаете, мы хотим радикальную веру, мы хотим радикальные результаты, мы хотим радикальные плоды. Сделай все, чтобы информация, любая, которая разоряет тебя, которая делает тебя бесплодным, которая делает тебя слабым в вере, любая информация, которая разрушает твои основания, которая разрушает твою чистоту и свет, выкинь эту информацию из своей жизни, заблокируй все эти сайты, заблокируй все эти каналы, просто удали, если необходимо, все то, что развращает тебя сегодня. Знаете, некоторые люди говорят, Facebook же меня не развращает, Instagram меня не развращает. Это пустая информация, на которую ты тратишь жизнь свою. Годы своей жизни ты тратишь на то, чтобы подсматривать за жизнью других людей, вместо того, чтобы созидать свою собственную жизнь. Все наши временные траты, которые мы имеем, это невосполнимая потеря в нашей жизни. Если бы, друзья, на минуточку подумайте над этим, если бы вы столько же времени тратили на то, чтобы наполнять себя информацией веры, которая созидает и строит, столько, сколько ты тратишь на инсту, на Facebook, на что там еще,
Если бы ты это тратил на то, чтобы созидать себя духовно, ты бы был уже другим человеком, героем веры здесь. Люди мне сегодня говорят: ты красавчик, ты там ходишь по 2 часа в день, где ты столько времени берешь? Я смотрю на них и думаю, если бы ты не проводил тупо время в каких-то бесконечных, глупых, информационных потоках, на которых ты сидишь, если бы ты просто закрыл эти потоки и лучше бы пошел, гулял, поднимал бы руки к небесам в это золотое время, золотая осень, просто поклонялся бы Богу, я тебе могу сказать, за полгода ты бы стал другим человеком. У меня есть сегодня большое желание, чтобы ты, слыша эти слова, чтобы ты подумал над своей жизнью, чтобы ты посмотрел, с чего ты начинаешь утро, чем ты заполняешь свое сердце, какая информация к тебе приходит. И знаешь, дьяволу не надо ничего красть, если ты ничего туда даже не суешь. Если там ничего не сыпется в твоем информационном поле от Бога. Иисус-то надеялся, Он говорит: в мою церковь я буду посылать свое слово в воскресенье на домашней группе. Я им сделаю так, что у них будет Библия, они каждый день ее будут слушать, смотреть, читать. Сегодня так с Библией уже. Он говорит: я буду сделать все, чтобы лить на них эти семена. А дьявол говорит: а я сделаю все, чтобы наполнить их всеразличного рода мерзостью, пустотой, для того, чтобы мусором, да, чтобы у них просто тупо не было времени на то, чтобы ты насыпал на них свои семена. Хоуш. Вторая вещь. Осознание информации. Друзья, я иногда встречаю людей, и они там рассуждают о том, что я не знаю, хочу ли я волю Божию исполнять. Друг, если бы ты осознал. Знаете, когда мы принимаем какую-то информацию из Библии, а потом мы размышляем над ней, мы бы поняли, к примеру, воля Божия, да? Я не знаю, хочу, не хочу я волю Божию. Если бы ты увидел, что Бог говорит о воле Божией, она добрая, благая, угодная и совершенная. Знаете, многие люди, они не осознают каких-то вещей из Писания. И они говорят: я не хочу воли Божией, потому что у меня Бог что-то отберет, мое вот это вот пространство займет. Если бы мы только осознали, что Бог об этом говорит. Он говорит: моя воля, она лучше, чем то, что ты можешь достичь своими 2 руками. Моя воля, когда ты просто покоришься и скажешь: Бог, не мои планы, не мои пути. Если ты каждый день начнешь молиться такой простой молитвой, мы боимся воли Божьей, потому что нам кажется, Бог нас в Никарагуа отправит. И я точно там никогда не выйду замуж, там только обезьяны и бананы. Когда мы читаем, и мы осознаем, что там написано, да мы будем первые бежать, давать десятину, приношения, потому что всякий, кто жертвует, сеет, он что? Он получает. И он получает меры утрясенной, нагнетенной, такой, знаете, завибрированной, чтобы было еще что положить туда. Вот если бы люди просто читали, что там написано, и осознавали: вау! Вот я был дебил, оказывается. Я с Богом спорил по поводу десятины. Я фактически с Ним спорил. Бог мне говорил: я хочу тебя благословить. О, Бог, я что-то не хочу, чтобы ты меня так сильно благословлял. Осознание пришло, когда мужчина читает о себе в Писании какие-то вещи и просто начинает делать то, что там сказано о нем. Он мужественный, он заботится о своей семье. Он просто начинает видеть, как благодать на него, как на мужчину начинает изливаться от Бога. И этот человек осознает, сколько вещей до сегодняшнего момента из-за того, что он не знал правильной информации, не осознавал эту информацию. Из-за этого он был просто лишен кучи благословений в своей жизни. Почему сегодня Божьи люди, они не получают от Бога Его благо, потому что они либо не знают информацию, либо они ее до конца не осознают, что на все божественные условия существует божественное воздаяние и божественное обетование. Я не хожу в церковь, потому что мне деть воскресный вечер некуда. Я не хожу ради этого в церковь. Я хожу сюда, чтобы мне возрастать в моем Боге, потому что я здесь питаюсь Его присутствием. Я насыщаюсь Его присутствием, получаю откровения. Я расту в Боге. Если бы люди просто осознали, зачем, знаете, некоторые говорят: я и дома хорошо время провожу.
Если бы ты только осознал. Я вам могу сказать, никогда твое хорошее время с Богом дома не заменит твоего пришествия в церковь и общения с Божьим народом. Никогда. Какой бы ты ни был крутой, каких бы ты сейчас крутых проповедников не слушал, что бы ты там себе не мнил. Знаете, нам нужно просто понять, есть куча божественных условий. Есть, вот знаете, вот информация веры. Бог от нас что-то ожидает, Он от нас что-то требует, но не для того, чтобы нас сделать убогими. Он хочет, чтобы мы увидели и осознали, что любое божественное требование принесет какое-то благословение. К примеру, Он говорит, не блуди. Да не потому, что Он, знаете, Он хочет нас там, ой, Он хочет меня ограничить. Нет, Он просто не хочет, чтобы ты в животное превратился, бычара-осеменитель. Не блуди. Это потому, что Бог не хочет, чтобы у тебя были болезни мочеполовой системы, потому что проклятие приходит вместе с блудом. Потому что благословение для тех, кто хранит свой брак в верности, благословение для таких семей. И ты счастлив со своей женой только из-за того, что ты хранишь свое сердце от лжи, которая могла бы тебя наполнить. Знаете, столько вещей, в которых люди, они просто не имеют осознания, что вот если бы они просто до конца увидели благословение от того, что Бог от нас ждет и ожидает, и требует даже иногда, если бы мы осознали, какие божественные, добрые последствия придут из-за этого, да мы бы бежали и делали те вещи, которые Бог нам говорит. О страхе Божьем где-то проповедуешь, люди напрягаются. В страхе Божьем жить. Если бы ты понял, сколько этот страх Божий благословений принесет в твою жизнь, начиная от финансовых, заканчивая разного рода мудростью, которая придет к тебе, а не к тому, кто не имеет страха Божьего. Информация, она вся записана в Библии. У нас сегодня поисковики должны просто горячими быть. Постоянно что-то забиваешь туда, постоянно какие-то вопросы, которые касаются твоей жизни, вбиваешь в Библию, чтобы узнать, а что Бог думает об этом? Как Бог на это смотрит? Что Бог говорит и какие обещания есть от одного, другого или третьего? Любая сфера твоей жизни, наполни ее информацией с небес. Осознай. Просто перевари это, подумай над этим и сделай для себя решение. Знаете, вот что такое осознание? Это когда ты получил информацию, и ты отреагировал на нее как-то. Почему Бог говорит о дьяволе, что это тот, который крадет семена? Он даже не позволяет этим семенам росточек запустить. Потому что мы вот здесь сидим, мы что-то слышим, и мы не делаем ничего, никаких усилий для того, чтобы осознать то, что мы здесь слышим. И это печально. Многие церкви сегодня забиты людьми, которые просто сидят и тупо о чем-то мечтают, в то время, когда проповедуется очень важное послание. Человек просто непонятно зачем приперся, непонятно зачем сидит и просто позволяет дьяволу украсть применение. Вот я получил информацию, я осознал, потом я это начинаю практиковать. Итак, получаю информацию, осознаю последствия того, что говорит Бог, и начинаю это практиковать в своей жизни. Семя, посеянное в хорошую почву, это о человеке, который слышит Слово и осознает его. Два условия сделаны. Слышит правильную информацию, осознает это в своей голове, что это вот он мой путь, он прописан самим Богом, вот воля Божия обо мне. И дальше написано, это о человеке, который слышит Слово, понимает его, такой человек приносит плод. Вот здесь два слова я хочу, чтобы мы разобрали с вами. В греческом языке слово «понимать» имеет такое значение, как разуметь, понимать, и вот дальше узнавать или познавать. Друзья, наш ум должен быть настроен на то, чтобы мы что-то новое узнавали или познавали у Бога или от Бога. Каждый день твое сердце, оно не может быть сегодня настолько наполненным Богом, что ты пришел к состоянию, что тебе нечего у Бога узнать больше. Когда твое сердце, оно открыто для божественных новых знаний, я тебе могу сказать, Бог сделает все, чтобы эти божественные новые знания пришли в твою жизнь. Но для этого нужно быть открытым. Ты не можешь быть человеком, который говорит, а что мне ходить туда, на эти собрания, что там нового он расскажет? А что там мне в этой Библии открывать, я уже ее однажды прочитал.
Я даже наизусть знаю 1 Петра 2:24. То, что там Денис сегодня цитировал. Вообще, что нового я могу узнать, и что нового я могу увидеть? У нас не должно быть, знаете, состояния, как у тех философов, которые каждый день собирались для того, чтобы что-нибудь новенькое послушать, что будет щипать наши нервишки. Нет, мы должны быть просто Божьим народом, который сегодня открыт для Бога и говорит: Бог, вот Он я, говори в мою жизнь. Вот Он я, мои уши сегодня открыты для Тебя, мои глаза сегодня открыты для Тебя. Делай, говори, открывай. Знаете, я 32 года верующий, но я сегодня, каждый день, я прошу у Бога какой-то божественной мудрости, каких-то божественных откровений по поводу вроде бы простых вещей. Как воспитывать детей, где взять деньги, где одно, другое, третье, что-то получить от Бога. Я продолжаю у Бога спрашивать какие-то вещи, узнаю у Него какие-то вещи, в которых я сегодня нуждаюсь. Друзья, живая церковь – это церковь, которая продолжает познавать своего Бога сегодня. Это не те люди, которые говорят: я 24 года назад уверовал, я вот там прочитал Библию, и вот уже 23 года я не читаю ее, потому что я один раз все прочитал. А слово «приносить» с греческого – это делать, творить, сотворить, производить или исполнять. 32 года я делаю одни и те же вещи ежедневно. Ежедневно. Ежедневно люблю свою жену. Вопреки всему продолжаю любить каждый день. Одно дело, когда вы стоите под венцом, под этой арочкой, вы любите друг друга, и вы такие... А другое дело, когда начинается бытовуха ежедневная. Ежедневная какая-то просто вот бытовуха, которая... Дети, которые просто занимают все твое поле, и ты вопреки всему продолжаешь любить. Знаете, вот производить, исполнять каждый день. Однажды Иисус сказал одной церкви, Он говорит: я знаю, что твои сегодняшние дела, они больше, чем твои вчерашние дела. Вот здесь такая божественная мудрость заложена в том, чтобы нам исполнять и производить определенные плоды ежедневно, вопреки всему, продолжая, даже когда это превратилось в какую-то рутину. Знаете почему? Потому что огромное количество христиан, которые раньше любили Бога и служили для Него. Огромное количество христиан, которые раньше постились. Огромное количество христиан, которые раньше возлагали на больных руки. Которые раньше что-то делали для Царства Божьего. А сегодня они ничего не хотят сделать, потому что они ушли на пенсию в Царстве Божьем. Когда мы говорим про Слово Божие, про жизнь с Богом, нет пенсии. До самого последнего вздоха твоей жизни Бог призвал тебя приносить плод. 60 лет, приноси плод. 70 лет, приноси плод. 83 года, приноси плод. Пока тебя не засыпят землей. Так важно, чтобы мы сегодня задумывались над тем, а производим ли какой-то мы плод, благодаря тому слову веры, которое мы получаем. Просто хотя бы один, вот каждый день, хотя бы +1 ко всему прибавляй. Ты никогда не читал Библию? Сегодня начни читать ее 5 минут. Завтра 6, потом 7, 8. Дойди до определенного уровня, когда это станет твоей нормальной привычкой. Люди, которые сегодня что-то достигают, это не люди, которые с этим родились. Это люди, которые прибавляли. Это люди, которые делали какие-то маленькие шажочки, ступенька за ступенькой. Знаете, вот молитвенная жизнь точно так и растет. Мои отношения с Богом точно так и растут. Мое посвящение вот так и растет. Когда я делаю правильное решение за правильным решением. И каждое из этих решений мне чего-то маленького стоит. Сегодня некоторые люди говорят: ну ты вот так живешь, я так не смогу. Сможешь? Если ты пройдешь весь мой путь, ты легко окажешься на моем месте. И будешь точно такой же, как и я. Некоторые люди говорят: ну я не могу, как Смит Вигглсворт. В 90 лет там не принимать Лестера Самрала с газеткой. Сможешь! Если ты сегодня начнешь что-то делать со своим нечистым Инстаграмом, со своим мерзким Фейсбуком. Итак, 3 вещи. Всего лишь 3. Получение информации. Получай библейскую информацию. Окружи себя ей. Сделай все, чтобы это постоянно звучало отовсюду у тебя. Пусть люди Божьи, люди веры говорят в твою жизнь.
Пусть говорят в твою жизнь люди света. Пусть говорят в твою жизнь люди, которые сами что-то достигли. И это люди, которые тебя вдохновляют на достижения. Просто включи, да, включай все эти трансляции, окружи себя этими книгами. Почему сегодня нас дьявол обворовывает? Потому что либо нет информации, либо неправильная информация. Поэтому думай, какая информация, какую информацию ты получаешь. Осознавай то, что ты принимаешь. Осознавай, бери, копай, смотри, что Бог обещает, какие есть божественные обетования по поводу одного, другого или третьего. Я тебе говорю, если ты просто начнешь осознавать вот все, что Бог говорит о прощении, ты просто поймешь, как классно жить в свободе и сколько Бог обещает для людей, которые способны прощать других людей. Да у тебя даже грамма не будет мысли о том, чтобы кого-то не простить. Когда мы осознаем, сколько Бог говорит о даянии, когда мы осознаем, сколько Бог говорит о молитве, когда мы молимся, мы вот это и вот это имеем. Когда это приходит как осознание в нашу голову, у нас даже не будет вопросов, а зачем мне молиться столько? И третье, вот между этими тремя вещами должны быть коротенькие моментики наших раздумий. Получил информацию, осознал и действую. Аллилуйя, действую. Сегодня начинаю молиться, сегодня начинаю уже какие-то вещи там совершать, сегодня начинаю применять это в своей жизни. Дорогие друзья, вот вся моя проповедь сегодня, это на то, чтобы ты стал человеком Писания. Это на то, чтобы ты стал человеком, который озабочен тем, что он получает информацию, он с этой информацией что-то делает, и сообразно этой информацией он поступает. Просто вдохновляю вас, дорогие друзья. Есть огромное количество вещей, которые мы делаем на постоянной основе. И которые не, знаешь, они не стрельнут сразу. Например, сегодня ты начал, и они через неделю уже выстрелили у тебя в твоей жизни. Но это те самые вещи, которые в долгую работают. Это вещи, которые работают в долгую. Это как с твоим правильным питанием, это как с твоим, знаешь, это как с твоим правильным отношением к людям, которое ты сеешь. Человек рано или поздно все равно изменится. Все равно. И то же самое, вот все, что касается Слова Божьего, изо дня в день, из месяца в месяц, из года в год, из десятилетия в десятилетие. И я тебе могу сказать, твоя жизнь будет становиться все лучше, все краше, все достойнее. И на тебе будут видны плоды человека, который силен, в ком пребывает Слово Божие, и кто победил лукавого.